Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Council, видавець журналів Бізнес Україн» і Львів Тодей. Пане Пітере, раду вас чути, бачити. Добрий так, пане Пітре. Давайте почнемо з загального ваші враження фактично від першого дня саміту миру в Швейцарії. Яке таке підсумкові враження? Uh, no. Мне кажется, что здесь э, в Ассоциации собрались достаточно достойно э, количество людей, количество представителей э, э, державы. Это очень интересно, конечно, потому что Россия здесь все что может стараться будет а, представники из -за западными а, глава государства и министров и, и ну, такие уровень людей из, Европы, Америки, Канады и так далее. Но а, очень интересно видеть разные людей из, а, как называемый глобальный юг, из Африки, из Азии. Южной Америки и так далее. Это очень очень хороший сигнал для Украины и очень нехороший, не, не а, негативный сигнал для России, который а, сейчас акцентировать свой uh, мир, глобальный юг uh, и хочет позиционировать их uh, в отношениях к Украине, их война, uh, колониальная война Украины, как антиимпериалистический какой-то подход. Uh, поэтому вот пока ну, конкретные результаты, конечно, еще рановато, как говорят, но uh, то, что вот саммит уже выглядит достойно, это понятно, и это очень uh, ну, неплохой не, не пока, пока результат. А пане Пітре, як ви оцінюєте виступи диктатора Путіна в п'ятницю в переддень Саміту Миру і його пропозиції так званих мирних переговорів, його ультиматум, які, до речі, вже Зеленський назвав гітлерівським ультиматумами? Путін безпокоїться по поводу української ініціативи Мирний саміт. он, понятно, сделал это все именно в пятницу, чтобы, чтобы спортить украинский праздник, скажем так. Хотел именно привлечь внимание на Россию и спортить инициатив Киева в это время. То, что касается конкретной его позиции, его, как называемые, типа, предложения, понятно, что это было из-за начала нонсенс. То есть он хотел показывать, что его его э, амбиции, империалистические амбиции не унизились, не, не уменьшилось Наоборот, э, он хочет теперь, он требует теперь э, еще больше земли в Украине, чем он, он даже э, был достоин захватить э, за последние 20 с половиной года. Э, и он требует еще там, чтобы Украина отдал ему э, крупных городов, миллион, миллион, э, миллион э, мирных населения и так далее, и так далее. что понятно, что это э, ультиматум. Э, но сам факт, я думаю, самый интересный факт э, по этому всему, это, это время, когда он это решил делать, есть он, он показывал, когда он создал этот ультиматум, что он действительно э, понимает, что позиции России ослабляются, и он понимает, что надо сделать все, чтобы э, спортить украинские инициативы мирный саммит, потому что это для России действительно достаточно опасно. Пане Пітере, ну і на фіналу Джейк Саліван сказав про те, що те, те, що Китаю не було на саміті миру, це робота Російської Федерації. Президент Зеленський завірив, що під час комунікації СІ Сі запевнив Зеленського, що не постачатиме зброю Російській Федерації, але є Північна Корея, фактично, яка постачає зброю Російській Федерації. Російський диктатор, до речі, цього місяця планує. Візит до Кит до Корейської народної демократичної республіки тут ключове запитання: а чи Китай сказав ми не постачатимемо, але ж Північна Корея постачатиме? Ну, Певничная Корея это, это тоже типа, но ну, это не, нельзя сказать, что это чистый Китай, но там, конечно, плотный связь и, и очень открытые каналы и передачи, и то, что угодно из, из Кореи, в Россию, это тоже могут иметь сил, ну, Китай могут участвовать в процессе вот за да, просто. Поэтому, конечно, здесь очень тонкая игра, и если uh, все говорят, что, конечно, мы ничего не дадим, но все сами, uh, но они дадут uh, что-то, и это, это uh, Россия, конечно, это очень опасно, и это, это реально. Китай играет достаточно тонкие игры сейчас, они не хотят откровенно поддерживать uh, путинские агрессии в Украине, не хотят быть ну, союзник или, в часть этого, этого вторжения, они понимают, что это, это не, не, не для Китая, но в том числе uh, Китай сейчас не нужен поражение России, потому что они сейчас строят свои uh, тоже амбициозные планы по поводу uh, следующих там 20, 30, 40, 50 лет, когда Китай станет мировой лида. Из-за этого им тоже нужен союзник, но их мало сейчас. Единственный серьезный союзник Китай это Россия, uh, и Запад сейчас консолидирован. с вокруг Америки за поддержку Украины. Поэтому Китай смотрит на конфликт именно в этих рамках, что нельзя, нельзя получить тоже поражение для их интересов в, ну, в лицо России. Пане Питере, дякуємо вам щиро за ваше включение. Питер Дикинсон, науковий співробітник Atlantic Council, подавець журналів «Бізнес України». Львів Тодей был з нами на связку.